Друзья, ну вы правильно говорите, что одна из проблем это сухой болезненный кашель. У меня, в общем-то, сам кашель такого типа появлялся только один раз, а вот предсостояние появления такого кашля, оно каждый день. С утра оно появляется, это состояние, и к вечеру опять подходит, и я понимаю, что нужно что-то сделать, что будет размягчать горло и размягчать. Я вам рассказывал, что одно из главных средств моей мамы была, у меня получается вся наука от мамы, это горячее молоко с сливочным маслом и с медом. Вот это я как раз сейчас и делаю. Кстати, мама экспериментировала иногда не молоко, то есть не мед появлялся, а малина, например. И тогда это такой кисленькое молочко получалось, но с медом очень было вкусно. А я экспериментирую с тем, что вам тоже рекомендовал и все рекомендуют, это добавление белка. Белка в виде орехов. Орехов. Поэтому здесь, видите, сейчас все это пойдет в блендер. Здесь кружечка, вот такая кружечка молока. Эта кружечка, кстати, с кефиром. Тоже на ночь обязательно будет выпита, чтобы кишечник восстанавливался и помочь молочно-кислыми бактериями, которые у нас в кишечнике занимается нашим пищеварением. Уходит он из кадра-то, да? Какой? Ну, а этот коктейль я сейчас забью, и вы не представляете, как это вкусно. Как с орехами оказалось вот сливочное масло и мед. Да, ну, это я уж почему-то, может быть, дополнительно не знаю, работает ли он и помогает каким-то образом, но добавляю еще вот так. Мелкие какие-то вещи раз и пропадают из памяти. Что же я еще добавляю? Корицу. Ой, что я... Мамина любимая приправа. Так что и вам советую для размягчения вот горла и как-то освобождения его от таких проблем кашля. На ночь вот такое горячее молоко делать, взбивать, и это и белок, и масло, и все тут вместе, и все это очень вкусно. Все, всем здоровья, не хворать. Увидимся завтра.